Всем привет, вы на канале Петров Плей, с вами я, Маньяк. Петров Плей. Сегодня продолжаем жизнь маньяка. Погнали. Так, как помните, в предыдущей серии я хотел расширить себе дом. Как и у меня хорошо это и получилось. Хочу еще расширить, но мало блоков остается и все остальное. Только надо очень сильно, аккуратно копать. Потому что мы находимся под землей. А сверху, как вы знаете, бродят жители, которых я в скором временем должен буду убить. Вот они там тарахтят себе, тарахтят. А я все жду и жду, когда будет следующий килл. Не знаю, кто будет следующий. Тихо. Там есть дырочка маленькая у меня теперь. Я под зданием. Я могу в него проникать. Но это мне пока что не нужно. Как вы знаете, это уже 3-я серия «Жизнь маньяка». Сделал себе небольшое убежище. Теперь могу смотреть. Что там находится? Фух, я испугался. Главное, чтобы воды больше не было. Потому что это очень плохо, когда вода. Из-за того, что я боюсь воды, а потому что она очень мне будет мешать. Все, сделал комнатку, потом попозже ее сделаю. Здесь пока что глубокая ночь. Но как раз это время нам будет нужно, чтобы бить пару жителей. Что ты делаешь? Что ты делаешь? Убить свидетеля, он уплывает. Он сделает 2 килла. На 30 тысяч можно прожить пока что. Ты никуда не денешься, сладкий мой. Еда! Ну ладно. Телефон. Какая-то броня. Одену. Фух. Я чувствую, что силы теперь получше. Тихо. Ну что, я сделал 2 килла. Давай мне деньги. Да хорошо, забирай, конечно же. Ну, спасибо. Я это жду. Все, спасибо тебе огромное за деньги. Ну, не за что. Можешь купить себе несколько блоков, печек и все остальное. Давай я тебе возьму еще 5 печек. Я возьму 5 печек, они по 15 тысяч. Да? Или по сколько они там? Короче, забираю все эти печки за... можно 5 печек. Сейчас я отдам деньги за них. Так, это за 2 печки. Это за 3 печки. За 4 и 5, за 5. Все это за все печки. На тебе деньги. Все, молодец. Так, 5 печек я теперь забираю. Так, все. А можно еще доступ купить стак. 15 тысяч. Опять 15 тысяч. Ну ладно. Так, все, купил. Вот эти блоки, все вот это по стаку, сколько стоит? Это будет стоить 50 тысяч. Блин, мне не хватает. Ну ладно. Пойду расширять себе дом.
Надо быстро, уже светает. Сейчас полиция, может быть, приедет. Еще я не видел свою полицию. Полицию не видел в этом городе. Ладно, ничего страшного. Вот этот блок очень подозрительный тут. Все улики ко мне будет вести. Вообще надо дом весь замаскировать, чтобы его почти не было. Ну ладно, кто может догадаться, что тут кто-то, например, обитает? Ну кто может догадаться? Какие-то глупые жители? Нет, конечно же. Вот мой дом. Где моя кровать? Вот они, мои кровати. Так, вот мой дом. Я делаю себе небольшое место, где буду спать. У меня уже организовалось очень много вещей. Положу их. Телефон у меня есть, железо. Это очень хорошо. Так, и делаю себе небольшой камин. Так, капаем блок, К2. Делаем вот так. Наконец-то я сделал первый шаг. Так. Тихо. Все, почти сделал. Там жители. И почти меня запалили. Тихо. Конечно ж, тут камин такой. Ладно. Делаю здесь печки. Так. Чтобы разогревать себе покушать. Так. Небольшой домик сделан. Ладно, перенесу эту печку туда. Все. Теперь у меня есть доход. Так. Ладно, не буду все переносить. Надо руки помыть точно сейчас. Все, помыл руки. Теперь можно вот это все прятать пока что. Надеюсь, меня никто не запалит. А на этом у нас все. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. С вами был я, лучший маньяк этой деревни, Петров Плей. Всем удачи. Всем пока.